Здравствуйте! Сегодня предлагаю вам поговорить о проблемах и неисправностях данного мотора. 3,5-литровый двигатель Toyota 2GR FXE выпускают с 2009 года. Многие владельцы жалуются на излишний шум в работе двигателя. Нередко выходят из строя лямбда-зонды и датчик состава смеси AFS. Относительно быстро сдаются катушки зажигания и водяная помпа. Обороты мотора плавают на холостых из-за грязи на дросселе, а об остальном надежность этого силового агрегата просто образцовая. На этом у меня все. Буду вам очень благодарен за подписку. Если же вам известны другие слабые места мотора, то поделитесь в комментариях. Возможно, именно ваш отзыв поможет кому-то при выборе авто.